Привет-привет, я Краб Ну, я на третьей карте Да, я буквально планирую взять Топ 100 региона Эх Бартанчик. Я надеемся, потому что я знаю а потом, в какой или ты меня Ну, можно и заберёшь, но... Эммм... Выбачиваются. Там есть некая текстура для них. понял. Так, на нем был шестой шлемачок. На него целый по 90. Три бошки тему типочку дал. Вроде бы на нем был или шестый шлемак. Кобра или пятый шлемак. Кобра. я сразу по нему сажу, потому что я вообще не понимаю, что тип, ну ладно. Так, тут у нас фиолка. Тут у нас пятый уже шлемачок кобра. Ой, ну, сталик, сталик. Тут у нас... Шо, блин? Шо, блин? На тепловизоре? Эм, я сейчас хочу бы типа, мадюкнуться, но <клых> воздержусь, но шок. Изыскана пуля! <клых> эм... Ну как бы. МК-шка золото на изысканную пулю. Кобра с Ты что, я сейчас себе представляю, как он сейчас там себе сидит, не я. Ну ладно, может не не я, но насколько ему обидно. мне было капец, как обидно, что я иду, ну, в вот зато так, замкашкой, кобра, наизысканный. Не, ну, конечно, вы знаете меня, я так не веду. Может, и копиты за мякашкой там кобры не изысканы, но так там в конце сезона, Чтобы вы понимали, еще десь, ну, еще, еще даже не середины сезона. А уже халячок взял мякашку. Ну, ладно, я понимаю, что может там быть и не одна ФЛ-6, но МКшка, кобра. А, изыскан. Такие нищие и на теплаке взял. Ну, тоже тут у меня такой себе. Так себе. Ну, то, что с калимат, ну, от точнее, Те Теплака неудобно играть. Я уже не знаю, это я уже на, на 6Х играю. То скліматора чуть-чуть мені неудобненько. Ну як неудобно? Непривично, точніше, так. Да. Мені ще здохнуть. То головне, щоб не випала з мене їм кашка. То що, йо йомаю. и розовый. Это просто, я не... я не, знаю. Еще и на высших обвесах, еще и... Вот просто, ну, типа... Ну, для выноса возьмем, типа. надо быть крайне осторожным. Ну, типа, я, я реагировать на то, что... Шо... МКшка, как золото. Это ж просто, я, ну, просто... Вау. И, прикиньте, это именно МК, что выпадает... Звелячка МКшка, это как бы редкость, ну да. Но что выпадет кобра, это еще больше редкость. А что выпадет еще и золото, это практически невозможно. И что это золото будет именно на изысканную пу пулю. хочу вообще мы не могли закрыть. Я его не понимаю. У него такая <св> артиллерия... <св> он а чем не воспользовался. Ну, типа, у него вот такая вот мк Я он мог спокойно меня закрыть, когда я, когда лутал бы вот эти Да, я залутал бы только жетончик, но все время Спокойно хватило, чтобы пока я лутал жетончик, меня просто убить. Да, эти почки еще и затопил. Хотя я б на его месте, если бы а оказалось, ну, допустим, случайно. Кашки, кобра, на калина, ну, на, на, тепловизоре, на высших обвесах. И изысканной пули. Я не знаю, у меня приступ случился. Так еще если бы был галичком ё -мо ⁇ Не, я не буду в такой играть. -то. Я балбес. Конечно же. Да.

Теперь надо будет пооткрывать. Скорее всего, с премиум броней. меня еще броня была. Ну да, встретим еще броню. Ну, короче, чтобы у меня была броня. Ну, типа, я был фул 6 сталик. И инкашка золото. Не, ну, конечно, я не буду брать кобра золото на изысканную. Ну, ладно, там поднимемся. Ой, это не та вообще Это дело, блин. Они тут еще и золотал. Чуть-чуть. Ну, это просто вот Это капец. Ох, я кинь сейчас там расстроенный, правда. Кажется, писать этого он удалить остаточную эту вот, игру. Блин, а у меня уже чуть-чуть как бы. А вообще капусечка. Блин, надо было степочки брать, у нас было типочки там с патронами разрывными. Ну, блин. Зачем я сюда пришли подниматься? короче, если здесь по 5 патроней тратить, на собаку вот так. То, в принципе, все должно хватить. Пожалуйста, дай флайерку. Я умоляю. Или а там судочка дай флайерку. Я понял. <свист> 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 так, тут должна быть собака. Давай, ага. Ну, да, 3-4 патрона нормально быть на одну собаку. Давай, не пошли. Давай. Ух, нормально. Дай флайку, пожалуйста, игра. Класс. Я сейчас переведу еще его видео. Напомню, там где поставил вообще пластину. Я забыл, конечно же, я всегда... Снять. Ну, короче. Сейчас идем за этим ребенком, Лучше Улучшенную его. Все, снучка. Так, где у меня выход? Ну, блин, ну, опять в таких местах, что капец. <клес> так. Ну, я думаю, два, ну, три ляма стоимость. В принципе, должна быть. Но если опять же сегодня идет уже сумочка так насыпать, то уже не будет. Ну, в принципе, 2,7. А, так у нас еще там с уночкой 4. Вообще будет даже 3,5. <coughs> ну, ладно. Трейдеры дать. Моя <Слышко> восемь. И тут здесь будет приблизно следок. Ну, почти. Не забываем, что у нас мало потом. иди ну да, значит, два и четыре года, думаю. 3 лямчика. Ну, с два сундучка, я думаю, на легкие насыпь. Около 250 тысяч здесь. если тут выпадет вот так, все. Вообще на Давай, здесь 50 тысяч даже 3 до 4 фиолками. Уже хватит. Давай, я рашусь, О, рашу. сумма. Тоже это опять. Все, идеально. <как> У нас выход там. Короче, сейчас для вас я буду секундочку. короче, побачимся на выходе. Let's go. И все, в принципе, на выходе. Точнее, что я. Фух, им кашку все-таки я засыл. Нашу кашечку кубра. Зора. На изысканном пуле. И получается тоже 2,5. Если вы не смотрели предыдущее видео, там тоже было 2,5. Там я не был 2,5. Ну, буквально тем, что тоже там пошел... насыпало 6. А тут насыпало радочка и, и МК-шечка. Ну и броник. Пятый. Вот такая вот получилась интересненькая у нас каточка. Ну, забыл. Краб. Подписывайтесь, ставьте лайк. Ну и пока-пока.